А вы когда-нибудь задумывались о причинах долго не проходящего кашля после болезни? Когда уже перепробовали все и все препараты, мази, ничего не помогает. Ну давайте разберемся немного в анатомичке. У нас есть грудинные, загрудинные и межреберные лимфоузлы. Так вот, во время болезни в них собираются все продукты воспаления из легких. Тем самым они увеличиваются в размерах. А еще и диафрагма поджимает наши легкие снизу и формируется застой слизи, продуктов распада микрофлоры, препаратов, которые мы принимали во время болезни. И все это нужно вывести. И просто лимфа с этим физически не справляется, потому что в нормальном состоянии, в состоянии здоровья у нас лимфатическая жидкость и так вязкая, тягучая, медленно тягучая, а тут еще и куча всяких дополнительных элементов в нее попали. И нам нужно помочь организму с этим справиться, запустить, очистить лимфу. Как это можно сделать? Это можно сделать при помощи лимфатического массажа и остеокоррекции, с помощью ЛФК, гимнастики, с помощью диафрагмального дыхания и дыхания в общем и целом, например, дыхательной гимнастики Стрельниковой. Все нужно делать в комплексе. Ну, еще санаторно-курортное лечение, например, ингалятории. Жителям Пятигорска повезло вдвойне. У нас есть прекрасный ингаляторий с ингаляциями с минеральной водой и различные другие виды ингаляций, которые назначает врач. Так что всем желаю здоровья. Можно записаться ко мне на прием.